В эфире телеканала «Итоги дня», в студии Петр Васильев. Здравствуйте, вот основные темы этого выпуска. Ледоход на реке Лени-Уленска прогнозируют 8-9 мая. На случай опасных заторов в готовности находятся 2 бригады взрывников. Встречать большую воду и ледоход готовится Якутск. Сегодня осмотрели дамбу на пригородной реке Шестаковке. Расскажем, какие выводы сделала комиссия. Помнить и чтить подвиг героев в Якутии. Участники Великой Отечественной войны получат по 1 000 000 рублей ко Дню Победы. Но в преддверии праздника в Якутске прошел традиционный пасхальный крестный ход. Шествие возглавил архиепископ Якутский Ленский Роман. Песни военных лет во дворах, встречи с учащимися школ и техникумов и многое другое. Расскажем, какие мероприятия проходят в преддверии Дня Победы. Нижняя кромка ледохода на реке Лени наблюдается сегодня у поселка Пеледуй, где ниже гидропоста образовался затор. Уровень воды составляет 1072 сантиметра при отметке опасного явления в 1200. Как отметил первый вице-премьер Якутии Дмитрий Садовников, ледоход у Ленска прогнозирует 8-9 мая, что на 3-4 дня раньше нормы. На реках Нюя, Тяня наблюдаются подвижки льда и разводья. На реке Учур, это правый приток реки Алдан, начался ледоход. На реке Тата у населенных пунктов Черкех и Барабул наблюдается течение воды поверх льда, уровня ниже отметки 0. В Мирнинском районе в 39 километрах от села Тас-Юрях в сторону города Усть-Кут Иркутской области в ручей провалился вездеход. Служба спасения Якутии на вертолете МЧС России успешно эвакуировала находившихся в нем 2 мужчин. Для вызволения застрявших из Ленска вылетали 3 спасателя на воздушном судне Ми-8 Хабаровского авиационного спасательного центра МЧС России. Пострадавших уже доставили в Ленск. Состояние у мужчин удовлетворительное. От медицинской помощи они отказались. Шлюз-регулятор гидротехнического узла на реке Шестаковка готов к безопасному пропуску весеннего половодья. Основная функция дамбы – аэрация озер и защитное сооружение при паводковых ситуациях. На сегодняшний день уровень воды составляет 44 сантиметра, но общая протяженность 4 километра. Река имеет 3 русла, которые омывают все озера Якутска, в том числе озера Атласовское и Сайсарское. Отмечу, сама дамба 1938 года постройки, и изначально она была деревянная. Однако в 70-х годах были проведены работы по замене на бетонную конструкцию. Ну а в 2018 году были выполнены необходимые технологические работы, а также осуществлен капитальный ремонт. Половодью и к этим готовы. Мы рассчитываем в этом году получить 1 миллион кубов и направить, вот уже начали направлять, порядка 80 тысяч уже направлено в сторону Атласских озер, будет заполнять. Дальше будем ждать. Большое количество придет, наверное, в ближайшие дни, когда паводок сам начнется, и вся работа будет проведена. В преддверии 8-х международных игр «Дети Азии» в Якутске завершается строительство многофункционального спортивного комплекса. Площадью более 17 тысяч квадратных метров он включает в себя универсальный спортзал для занятия художественной и спортивной гимнастикой, а также командными видами спорта. На объекте побывал и мой коллега Александр Хавренко. В очень сжатые сроки, но при этом с соблюдением всех норм и требований, в Якутске строится новый спорткомплекс. На сегодняшний день строительство завершено на 92%. Заканчивается внутренняя отделка, и в скором времени объект начнут укомплектовывать спортивным оборудованием и инвентарем. У строителей ушло меньше года на возведение объекта. Не теряем время на разработку ПСД, на прохождение экспертизы и только потом заявление на строительно-монтажные работы. Это все делается параллельно, поэтому был подрядчик определен изначально, и он знал, понимал всю специфику, весь объем работы, и начал проектирование и сразу же выполнение строительно-монтажных работ одновременно. Поэтому также здесь были применены технологии быстровозводимые, то есть это вот трехслойные сэндвич-панели для основного, в целом для всего здания, что позволило нам ускорить именно возведение, скажем так. Работа по внутренней отделке практически завершена. И строители выходят на дворовую территорию, которая, конечно же, требует благоустройства. В ближайшее время будет запланировано асфальтирование. Буквально 10 числа будет начинать. Здесь также проведены мероприятия по окончательному согласованию по требованиям антитеррористической безопасности и требованиям международных
игр, международных спортивных мероприятий. И, соответственно, в рамках сроков контрактов, это у нас 31 мая текущего года, данные работы полностью будут завершены. Практически не возникает сомнений, что к заявленным срокам спорткомплекс будет завершен и распахнет свои двери для юных спортсменов. А после игр «Дети Азии» спорткомплекс будет доступен жителям Якутии для занятий спортом и посещения спортивных секций. Александр Хавренко, Джулан Иннокентьев, Якутск. В Якутии участники Великой Отечественной войны получат по 1 000 000 рублей ко Дню Победы. Соответствующий указ подписал глава региона Айсен Николаев. Выплата будет предоставлена 13 участникам Великой Отечественной войны из республики, которые проживают в Якутске, Нерюнгре, Вилюйском и Тампонском районах. Как отметил Айсен Николаев, сегодня главная задача – обеспечить нашим героям достойную старость, окружив их заботой и вниманием. Цитата «Мы помним и гордимся», написал в своем телеграм-канале Айсен Николаев. Ученики столичной школы номер 10 встретились с героем России Николаем Соболевым. В рамках торжественной линейки и классного часа разговора о важном школьники смогли познакомиться с одним из 6 якутян-героев России и задать ему интересующие вопросы. На встрече побывал и мой коллега Тимур Колмогоров. Изучение истории своей семьи, дома, родного села, города, страны начинается с малых лет. В России изучению истории Родины придают большое внимание, в частности в республике. В школе номер 10 ученики регулярно проходят патриотическое воспитание на классных часах, встречаются с интересными личностями, участвуют в множестве мероприятий. Очень часто у нас проходят в школе такие мероприятия. В преддверии Дня Победы у нас в школе проводился школьный конкурс «Битва хоров». Все мы пели патриотические песни и песни про детство. И лично я очень такой патриот. Мне интересно все про Россию, что там, да как там. Читаю очень много новостей про это. Так, в рамках торжественной линейки, поднятия флага и классного часа разговоры о важном, был приглашен герой России Николай Соболев. В рамках встречи ученики смогли задать ему вопросы, связанные не только с военным делом, но также и личные вопросы о его жизни. Сегодня у нас для первоклассников смотр песни из строя. Сегодня у нас работает тир, полевая стрельба, второй спортивный зал Киокосункай. Сегодня наши дети, которые до этого провели битву хоров, выступают на всех площадках города со своими хорами, приуроченными с песнями к празднованию Дня Победы. Нельзя говорить о патриотизме, это мое личное мнение, не погружая детей в те или иные совместные события. Вместе с героем присутствовал его отец Сергей Соболев, в бывшем председателе якутского отделения ДОСААФ, подполковник, преподаватель ОБЖ в 10-й школе. Он также рассказал детям о том, как рос герой. То, что мы были постоянно в вооруженных силах, то есть это военный городок, это здесь потом военная кафедра, когда я здесь служил. То есть отпечаток наложился, соответственно, это поля, это когда он подрос, уже таскалось и на полигоны, и, естественно, здесь уже в Якутии походы и по различным этим и патриотическим направлениям, и просто охота, рыбалки. То есть, человек подготовленный и морально, и физически. Сам Николай считает, что такие встречи нужны для того, чтобы молодежь узнавала правду из первых уст и чтила подвиги героев. Это очень важно, потому что все, как говорится, прививается с самых ранних лет. То есть как ты ему поставил то, что ребенок должен знать свои корни, должен знать свою историю, абсолютно. И оттуда все и растет у нас. К концу мероприятия ученики поблагодарили героя России и его отца и подарили им якутские обереги Харысхал. Также от школы им были вручены благодарственные письма за вклад в формирование патриотического воспитания подрастающего поколения. Тимур Колмогоров, Джулустан Иннокентьев, Якутск. В любой ситуации нужно оставаться с людьми. Такое напутствие дал герой России Игорь Юргин студентам Алданского политехникума. В настоящее время участник спецоперации находится в отпуске и в канун Дня Победы проводит его во время встреч с земляками. Тему продолжит Татьяна Вахнина. Студенты и преподаватели Алданского политехникума приветствовали героя России Игоря Юргина. Командир штурмового отряда сейчас находится в отпуске и в канун Дня Победы встречается с земляками. Знакомство началось с возложения цветов к мемориальным табличкам, установленным на фасаде главного учебного корпуса в память о бывших выпускниках, которые погибли в горячих точках при выполнении боевых задач. Развивайтесь, учитесь.
добивайтесь своих целей. Сохраняйте вот это вот наше якутское тепло, нашу отзывчивость. Потому что вы ее нигде там не встретите на Западе, очень редко. После минуты молчания гость был приглашен в политехникум. В ходе экскурсии Игорь побывал в мастерских и в аудиториях, а также в музее. Студенты кузницы кадров ежегодно работают в составе поисковых экспедиций в местах боев Великой Отечественной войны. И в музее хранятся предметы, обнаруженные юношами в ходе раскопок. В беседе со студентами герой рассказал о себе. Окончив школу в Нижнем Куранахе, Игорь поступил в Дальневосточное высшее общевойсковое командное училище. С февраля 2022 участвует в специальной военной операции. Особенно тепло Игорь поблагодарил ребят за письма, которые они отправляют на фронт. Искренние и наивные строки не просто дают поддержку, они заставляют думать и действовать, не опуская рук даже в самых сложных ситуациях. Я сидел в окружении с батальоном, ну там от батальона, грубо говоря, рота осталась. И вот почти 9 дней нам не подвозили ни еды, ни воды, ни боеприпасов, у нас кончились патроны. Ну, были патроны, но было их очень мало. Я уже простился, попрощался со всей своей семьей, со всеми родными и близкими. Начиная пересматривать фотографии, я всегда ношу с собой фотографии своих близких, маленьких, миниатюрные копии. И письма вот, именно детей, которые с гуманитарной помощью присылают. Я начинаю их читать, у меня слезы на глазах. Я понимаю, то, что я принимаю сейчас неправильное решение. И в этот момент я начинаю, не то, что я вдохновился, у меня мозг сразу начал работать, потому что вот надо двигаться, надо что-то предпринимать, выход есть всегда. Я открыл карту на электронном носителе, посмотрел на характер боевых действий, где у противника есть брешек, и мы вышли. С окружения того вышло у нас 80 человек, мы даже своих всех погибших унесли. Прежде чем принять какое-либо решение, следует думать. И в любой ситуации необходимо оставаться с людьми. Такое напутствие герой России Игорь Юргин дал молодежи. Татьяна Вахнина, Александр Лукин, Алдан. Посвященный Пасхе и грядущему Дню Победы в Якутске был совершен общегородской пасхальный крестный ход. Шествие возглавил архиепископ Якутский Ленский Роман. Колонна начала свое движение от Преображенского собора до Георгиевской часовни на площади Победы. Для этого в столицу региона из Москвы была доставлена частица благодатного огня, принесенного из святого города Иерусалима. Его установили в Георгиевской часовне, и в дальнейшем она будет доставлена в остальные храмы столицы. Этим шествием богослужебным, который называется «Крестный ход», мы освещаем улицы нашего города. Вот в это весеннее время, после зимы, совершаем окропление святой водой и верим, что через это окропление святой воды благословение Божие, милость Божия снизойдет на наш город, на жителей города, на улицы, на дома. И Господь благословит всех миром и благополучием. Якутские артисты исполнили всеми любимые песни для ветеранов Великой Отечественной войны. В рамках всероссийского проекта «Поем двором» артисты спели и поздравили участников боевых действий. К праздничному концерту присоединился и мой коллега Аман Отов. Акция «Поем двором» нашла отклик у жителей Якутска. Артистам подпевали жители соседних домов. Одним из ветеранов, для которого организовали концерт, является Кирилл Павлов. Он, будучи студентом педагогического училища, был призван в ряды Красной армии и принимал участие в разгроме Квантунской армии. Является членом президиума Республиканского совета ветеранов. Многолетняя трудовая деятельность Кирилла Егоровича высоко оценена государственными наградами. Сейчас ему 97 лет. Сегодня мы, поздравляя Кирилла Егоровича Павлова, отдаем дань уважения всем ветеранам, которых, к сожалению, многих нет сегодня рядом с нами, которые здравствуют и ныне.
пожелаем им крепкого здоровья. Петр Яковлев также участник войны с милитаристской Японией, кавалер Ордена Отечественной войны второй степени. После войны Петр Константинович окончил Ленинградский университет и работал в Сунтарском районе. Сегодня ему 98 лет. Супруга Ирина Николаевна родили и вырастили 4 детей. Петр Яковлев – любимый дедушка 9 внуков и 7 правнуков. Я вас поздравляю с 79-летием нашей победы в Великой Отечественной войне. Доблестные сыны Якутии проявили невероятное мужество во время войны. Тому доказательством является то, что 7 наших ребят стали героями. Я воевал на горном хребте Большой Хинган на северо-востоке Маньчжурии. Немаловажную роль в организации акции «Поем двором» сыграли волонтеры из Якутского регионального отделения «Волонтеры Победы». Ежегодно волонтерское движение Якутии неустанно помогает в организации самых крупных и значимых республиканских мероприятий. Напомним, сегодня в Якутии проживает порядка 2000 ветеранов Великой Отечественной войны. Из них участников войны 13 ветеранов. Статус детей войны получили 12 261 человек. Состав волонтеров Победы в большинстве своем составляет это молодежь, школьники, студенты средних учебных заведений и высших учебных заведений. Ну и вот в большинство, конечно же, студенты колледжей, и также, конечно же, присоединяются к нам и школьники. Акцию завершили песни, ставшие народным гимном праздника День Победы. В Якутске всю неделю будут проходить различные мероприятия, приуроченные ко Дню Победы. Так состоятся традиционные народные осохи, праздничные концерты, а также церемония возложения цветов. Аманотов, Семен Семенов, Якутск. В преддверии праздника в общеобразовательной школе номер 2 учителя и учащиеся провели патриотический концерт. Для такого праздника коллектив школы пригласил ветеранов Трудового фронта и педагогического труда. В программе концерта было не только исполнение песен, но и сценировки боевых сражений. Подробности расскажет Дарья Короленкова. В этом году концерт «Мы поем о победе» вновь объединил детей всех возрастов и взрослых. Более 500 учителей и учащихся собрались, чтобы исполнить такие популярные песни, как «Катюша», «Бессмертный полк», «10-й наш батальон» и «Мирные небеса». Очень любимая есть песня у нас «Бессмертный полк». Эту песню мы поем уже несколько лет, готовясь еще к второму проекту нашего шествия. Это замечательные там слова «Бессмертный полк на улицах страны». И поэтому сегодня мы сделали так, что не только поем, но и мы сделали мини-такое вот шествие с портретами наших учителей, во-первых, ветеранов. Дети принесли портреты своих дедов, бабушек. И вот такое у нас мини, но получилось такое шествие бессмертного полка. Спасибо учителям Нине Дмитриевне и Вере Прокопьевне. Дети переняли от учителей и родителей память и ответственность. Свое трепетное отношение к событиям прошлых лет они проявляют через участие в подобных мероприятиях. Мы каждый год выходим перед школой и выступаем, потому что для нас это ежегодное мероприятие является важным событием. Мы пели «Священную войну», «Бессмертный полк» и «Катюшу». Я считаю, что это очень важно каждый год проводить такие вот мероприятия, чтобы помнить о тех, кто пожертвовали собой, шли на фронт и сражались за наше Отечество. Также многие учащиеся школы примут участие в других мероприятиях, прирученных к Дню Победы. Например, в акциях «Окна Победы» и «Свеча памяти». Я считаю, это важно и нужно нам всем, чтобы была память о ветеранах. Мы так подаем очень хороший пример, так как младшие классы видят то, что не только старшеклассники могут принимать участие в таких крупных мероприятиях, а и среднее звено тоже. И, возможно, в дальнейшем будущем они тоже будут принимать участие. В школе проводят не только военно-патриотические концерты. Так, в рамках праздника учителя организовали классные часы «Разговоры о важном» с ветеранами. В рамках встречи ученики могли задать вопросы, связанные с событиями того времени. Дарья Короленкова, Иван Сорокаумов, Якутск.
Всероссийская акция «Движение первых. Окна Победы», которая стартовала 17 апреля, продолжает шествие по стране. Проект собрал тысячи ребят из 89 регионов страны. Кроме того, к акции присоединились федеральные и региональные ведомства, учреждения образования и здравоохранения, крупные компании. Ее главная цель – сохранить память о событиях и героях Великой Отечественной войны. В знак этого любой желающий размещает на окнах своих домов, учебных и общественных заведений наклейки, посвященные Дню Победы. Таким образом, ребята отдают дань памяти героизму и смелости ветеранов и русских солдат. Сегодня студенты и школьники «Движения первых» украсили окна зоны ожидания аэропорта Якутск на 2-м этаже. Это абсолютно такая акция, флешмоб для любого человека, который, вот, знаете, где-то имеет в душе такое ощущение, что вот он хочет быть частью чего-то больше, чем просто сказать, потому что люди зачастую свои эмоции выражают только словами, но вот в наше время существует острая потребность объединиться каким-то общим символом, и нет ничего лучше, чтобы объединить людей в такой важный, ответственный и памятный день, как 9 мая, и нет ничего лучше, чем объединить детей, взрослых в одной такой акции, флешмобе. 8 мая исполнится 100 лет со дня рождения видного государственного общественного деятеля Николая Тарского. Он внес неоценимый вклад в развитие спорта Якутии, был зачинателем олимпийских и национальных видов спорта. Именно 50-е годы прошлого века Тарский проложил путь массовому спорту, организовал соревнования, спартакиады, приглашал опытных тренеров с центральной части России, определил приоритетные направления в области развития физической культуры. Об этом можно узнать на выставке, которую представили в Национальной библиотеке. Вот у меня есть шахматная доска, фигурки, к сожалению, растеряны. И там он своей рукой написал, что шахматы помогают в жизни мыслить, думать наперед. И говорит: сынок, я надеюсь, что и тебе в жизни это очень хорошо поможет. Учись играть в эту игру, мудрую игру. Это 62-й год, канун моего дня рождения, 11 декабря. Он был очень бодрым, очень активным человеком, быстрым в движениях, в решениях. В Ленске впервые прошли соревнования по настольному теннису среди людей с ограниченными возможностями здоровья. Участие в них приняли более 10 человек. Организовано спортивное мероприятие было Комитетом по физической культуре и спорту. На состязании побывала и наша съемочная группа. В соревнованиях приняли участие 10 спортсменов с ограниченными возможностями здоровья. Это не только жители города, но и приехала команда из поселка Бичинча. Они постоянные участники всех спортивных мероприятий. Надо сказать, что и соперники, они достойные, всегда хорошо подготовлены. Юлия Индеева 3 года занимается настольным теннисом. У женщины неплохие результаты. Сразу же в первой партии она обыграла соперника. Игра прошла нормально, я думаю. Я выиграла. Но соперники тоже играют нормально, хорошо. Но можно бороться. Павлу Журавлеву достался сильный соперник, но молодой человек старался не уступать. Он умело отбивал подачи, видно было, что это нелегко, но игра получилась захватывающей и красивой. На тренировках проще, сегодня он удивил. Он занимается всего 2-3 недели, но уже показал, отпор дал мне сегодня хороший. Все хорошо, отлично, нравится. Народу мало у нас в подгруппе, первая группа по инвалидам, всего 3 человека. Никто не приехал, только Бичинча приехала на слег, и получается, у них в нашей подгруппе никого нету. То есть мы кто у нас в зале занимается, между собой как играем, так и вот сегодня у нас соревнования проходят. Хотелось бы больше народу, чтобы масштабнее соревнования проходили. Соревнования получились и зрелищными. Накал страстей был нешуточный. Эмоционально участники реагировали на победу и поражение. Секция по настольному теннису для людей с УВЗ начала свою работу в ноябре прошлого года. Тренером является Петр Евдокимов, он же сегодняшний главный судья. Петр Сергеевич рассказал, что все участники соревнований – это люди с активной жизненной позицией. Несмотря на различные проблемы со здоровьем, ленчане разных возрастов постоянно занимаются адаптивной физической культурой. Также он отметил, что первые соревнования прошли неплохо. Результатами он доволен. Желание хоть отбавляй у них. Да, наша машина специально возит колясочников, допустим.
Но желание есть, возможности тоже вот открылись у нас. Будем работать дальше. Напомним, что зал для адаптивных видов спорта открылся в прошлом году. Он оснащен всем необходимым оборудованием и инвентарем. Закуплены тренажеры и теннисные столы. Команда линчан с УВЗ планирует принять участие в республиканских соревнованиях по настольному теннису. К ним они усиленно готовятся. Надеются, что в этом году у них получится посетить столицу нашей республики, посостязаться с сильнейшими и показать себя. Светлана Балеева, Виталий Андреев, Ленск. В последние годы в республике особой популярностью стали пользоваться зимние виды спорта, например, фигурное катание, шорт-трек и хоккей. В Нерюнгринском районе с открытием спорткомплекса «Антрацит» появилась возможность для создания секции фигурного катания. Тему продолжит Екатерина Павлова. Новый современный спортивный комплекс «Антрацит» с ледовой ареной открыт в поселке Чульман в ноябре 2022 года. А спустя 2 месяца впервые за всю историю Нерюнгринского района здесь появилась секция фигурного катания. Мария Васильева – единственный тренер по этому виду спорта в районе. 6 дней в неделю, я работаю 6-1. И это получается, что я с одной группы сначала бегом на землю, потом бегом на лед, потом с этой на другую группу уже побежала на землю, потом снова побежала на лед. Вот так вот целый день мотаюсь туда-сюда. Но я этим горю. Это самое главное, что дети очень сильно желают, я это вижу. Сама девушка пришла в этот спорт с 4 лет. У Марии большая копилка спортивных достижений. Это безумно красивейший вид спорта. Я сама, обычно детей приводят родители. Я сама попросилась. Мне просто привели на выступление, я смотрела и такая: мама, это мне надо, пожалуйста, купи мне ботинки с железками, я пойду кататься, я буду пинчионкой, я там розовое платье мне шей. Сразу же влюбилась, и потом полгода их уговаривала. Они такие: ладно, уже все, иди, занимайся. Сегодня Мария прививает любовь к этому виду спорта юным нерюнгринцам. Секцию посещает более 40 детей, в большинстве своем те, кто проживает в поселке Чульман. Я просто хотел научиться кататься. Пришел, я еще на фигурных не стоял, не жалею, мне нравится заниматься этим. Каждый день тренировки. Я занимаюсь 1 год и сразу же пошла, когда он открылся. Новые элементы сложные, а потом легко. Занимаются ребята около 1,5 лет и уже имеют большие успехи. В Якутске 2 раза и местные тут в Чульмане. Все первые места. Этот спорт очень красивый, очень сложно, красиво выглядит. Мне нравится очень. Я слежу за фигурным катанием. Мои самые любимые — это Камила Валиева и Саша Трусова. Я хочу добиться всех прыжков, и разных элементов. Уже завтра фигуристы едут за новыми победами на Дальний Восток, на Кубок Приморского края. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Таким увидели уходящий понедельник наши корреспонденты. А я с вами прощаюсь. Всего доброго и до новых встреч.